Всем привет! Сегодня мы едем на экскурсию. Я уже собралась, что ли? Влог мой. Вот. Мы будем в Ютубе, да? Да. Вот Волга. Ура! Я опоздала. Я своего душу с собой поурван. Ага, гайка номер 6, отлично. Так, отлично. Кто сказал правильно? И что? И греческие. Покажешь потом мне хоть. Посмотрю, как я выгляжу. Влог посмотришь и увидишь. Кого посмотришь? Влог. Очередной? Да. Второй уже? Она еще... Да. Смотрите, ребята, Они вообще не живые, но Лере очень нравится. Тут дождик пошел. Холодно, грязно, сыро. Ну ладно, не сильно холодно, прохладно. Но грязно и сыро. А зонтик у Вани. Ё-моё, чё? Оно пришло в Россию только в 1901 году. Тогда называли его взвод. Голова болит. Только реально, к сожалению, тут место рядышком. Реально рядышком с вами места не хватило, она сидит вот тут. Помаши. Вот она, помахала. Сейчас будем кушать там Цезарь, походу. Ребята, обзор на YouTube. Смотрите, как я хорошо устроилась. Цезарь. О, моржки. Кто захотел есть? Я теперь все устает. Сейчас первое будет. Ну все, ребята, это теперь мой блог. Я тут сижу, у меня целый Цезарь. Это мой блог. Просто я это не наем. Ты брал его? Нет, я не брал с собой еду. Вот так не брал с собой еду. Без сказали не брать, да? Пробуй. Здесь уже
готова именно. Интересно, что за суп? Ой, подожди, ой, Илья, смотри. Илью посадите. Куда все решетку? Степанус. А, это компот, это не морс, я думаю, Похож на морс. Ты не морс? Компот, он сладкий. А морс кислый, что ли? Да. Я уж не помню, я давно не пила его. Можешь напить как баба. Я раньше-то нормально так много ел. Просто Ваня подышал с стороны есть. Так же и я. А Илья уже на час помню. Теперь пробуем. Можно вас чем? Может, с сахаром? Нет, скорее всего, на... Мне кажется, обычная. Чем? Каким? Вишневая. Кто-то другой Важно, ждал. давай посоревнуемся. Главное только в наш залезть автобус. Я Ваня, короче. Ура, Ваня! Да. Немножко ты вниз немножко. Думаете, почему его нет? Я как шаурма. Потому что я его съела, забрала куртку себе. Я даже хочу куртку дворника. Я как шаурма. Да, вы в моем... Илья, ты шкаф. Ты шкаф. Я не шкаф, я Илья. Всё. Ты Илюша, ладно. Там шутка была? Ну по сравнению с Ваней шкаф. И сейчас мы все мокрые просто. Диана, посмотрите на Диану, какая она. Да не, сухая. Да ты, конечно, да самая сухая. Знаю вам, что у вас Ой, что ты меня делает такое? Жесткий дождь. Ну вы видите, да? Я все мокрая, все распушилась. пристегивайтесь. У нас с вами получасовой переезд. Небольшой. Да. Это Мы едем куда мы храм, едем? при котором живут не Нас там хотят обычные оставить. священники, а монахи. Я так пораньше начать. Начнем вот с того, ребята, что христианство существует уже много веков. Может сказать. Вашему вниманию. Нет, я не надену. Чё, блин? Нет, я не надену. Я тоже не надену. Знаете, что прикол? Знаете, что прикол? Просто это... На попе кудряшка. Знаете, почему я так смеялась? Это про Леру. Это юбка Нет, похожа, это как будто про на тебя, читала что ты девушку.
ты, мне нужны ключи от твоих. Звездный конь и пентхаус, пау-пау, играет хаус, улыбаюсь тебе. И как же жаль, что меня нету в твоем личности. У тебя сучки подруги пускают про меня слухи. Коня моя салуки, хочу на скрытые парни луки. Я захожу на праздник, диджей полный гитар. Я убиваю. Сегодня моя твой подарок. Я танцую, по телу тепло, но я тебя. Это я новый фотчик, еще кладет моей тренировкой. Мальчик, прыгай за столик, у меня к тебе вопросик. Можешь ли ты это сделать? Подари мне еще один номер. В твоей машине я танцую отдах. Нужен же ты. Что следующее? А, серьезно? Можно музон заказать? Я отключаюсь. Мы уже подъезжаем. Мы там уже КПП, мы приехали. Спали. Ты тоже спала? Да. А, да, помню. Ура! Ребята, мы приехали домой с какое-то заляпанное зеркало. Мне оно не нравится. Но уже как по традиции у нас конец влога. Вот такой вот. Я надеюсь, вам все понравилось. Потому что нам, в принципе, очень. Я хорошо проспала. Вот. Поэтому ставим лайки, подписываемся. Да. Мне тоже.